Шелковица приносит пользу взрослым и детям. Приветствую вас, мои дорогие! Сегодняшняя тема моего видео будет шелковица, вернее, замечательный сироп из шелковицы «Тутовый душап». Многие из вас живут на юге, либо в теплых странах и часто видели это прекрасное дерево. Но не все знают, какими полезными свойствами обладают ее плоды и сами листья, даже кора шелковицы. В китайской традиционной медицине уже веками используют и листья, и ягоды для лечения различных заболеваний. Сегодня я вам расскажу то, что знаю лично сама. Оставайтесь со мной, я знаю, что вам со мной будет интересно. Плоды шелковицы богаты клетчаткой и фруктовыми кислотами. Они избавляют организм от запоров, а также помогают снижать уровень холестерина. Макроэлементы, которые находятся в тутовнике, необходимы человеку, потому что они регулируют обмен и баланс, за счет чего обновляются ткани, обновляются клетки, а также нормализуется сердечный ритм. Душап обычно варят летом, когда поспевает шелковица, но также из других фруктов можно готовить душап. Его готовят также из арбуза, из винограда, из абрикосов, из граната. Возможно, я сейчас даже что-то пропустила. Это, по сути, концентрированный сироп. Его еще по-другому называют фруктовой сгущенкой. Когда варят сироп из шелковицы, он не теряет своих полезных свойств, а наоборот, все полезное тут сохраняется. В этом сиропе содержится очень много витамина С, что очень полезно при инфекционных и простудных заболеваниях. Также очень хорошо с его помощью укрепляется иммунитет, усиливается потоотделение, снимается жар. Одним словом, этот сироп насыщает организм полезными веществами. У этого сиропа есть очень хорошее свойство. Во время простуды, когда мы сильно кашляем, он из дыхательных путей выводит мокроту, выводит гной, частичку крови, и это все освобождает. И когда сухой кашель, мокрый кашель, когда горло болит, именно тогда это средство как спасение. Даже у тех, у кого бронхиальная астма, это средство рекомендуют в первую очередь, поскольку в ней содержится витамин С. Поэтому это средство в первую очередь применяется при простудных заболеваниях. Что еще содержится в этом сиропе? Конечно же, железо и магний. Они в первую очередь чистят почки, печень, кровь. Даже у кого проблемы с гастритом, язва желудка, с запорами, это средство помогает хорошо. Душап полезен тем, у кого ослабленный иммунитет, поэтому его рекомендуют пожилым людям, беременным, детям. Польза этого сиропа еще заключается в том, что его готовят без добавления сахара, и в нем сохраняются все полезные свойства шелковицы. На вкус он напоминает как будто бы компот из чернослива. Его очень любят дети. Хотя он и без сахара, но он на вкус очень сладкий, очень вкусный. Так что, дорогие мои, душап исключительно полезный продукт. Сейчас я вам покажу консистенцию душаба. Такой он густой. Я его сама часто пью, потому что, работая много лет со специями, у меня садится голос. А у душаба есть такое свойство восстанавливать связки и голос. Детям начинают давать душап с 7-9 месяцев. Только нужно его предварительно развести в теплой воде. К примеру, берете полстакана теплой воды, как я показываю на видео, добавляете чайную ложку душаба, перемешиваете хорошо и маленькими глоточками в течение дня даете ребеночку. Он очень сладкий, вкусный, так что дети его сильно любят. Для тех, у кого сахарный диабет, также желательно взять стакан воды и разводить душап предварительно, либо можно смешать с кефиром или с молоком. Сейчас я покажу пример, как я его пью с молоком во время простуды. Беру стакан теплого молока,
кладу столовую ложку душаба и кусочек сливочного масла. Можно еще добавить имбирь, куркуму, и у вас получится замечательный и очень полезный напиток. Я часто в такой напиток добавляю нашу приправу для кофе, либо для похудения, поскольку она содержит добавок мускатный орех, кардамон, куркуму, и все это идеально сочетается с молоком. А теперь посмотрите, как я на перекус ем творог. Очень люблю это блюдо. Вот именно в таком варианте приготовленное. В чашечку кладу творог, добавляю столовую ложку сметаны и немного душаба. Девочки, вы не представляете, как это вкусно. Тем более, если вам некогда готовить, можете такую смесь брать с собой на работу. И вот, пожалуйста, можете сочетать приятное с полезным. Поделюсь еще с одним рецептом. Берите стакан кефира, положите туда финики, курагу по 5 штук, немного добавьте творога и столовую ложку душаба. Также можно добавить приправу для похудения, и у вас получится замечательный коктейль, который улучшит ваше пищеварение. Ой, я тут попробовала все, что могла. Но обожаю душаб с молоком, с творогом. Это вообще что-то. И, кстати, если у вас бессонница, если вы хотите нормализовать свой сон, вот пейте вот так вот. А при простуде и кашле очень полезно. Значит, молоко, душаб и кусочек сливочного масла. Смотрите, мои дорогие, вы, наверное, спросите, со скольки лет можно детям давать душаб. Можно давать с 7 месяцев, 7-9 месяцев. Также возьмете стакан водички, просто разведете чайную ложку душаба немножко теплой водой, и он очень сладкий, его дети очень любят. А старше 2 лет уже можно по 1 столовой ложке. Мои дорогие, во время простуды и кашля душаб пропивают 4-5 дней. Первый прием душаба должна быть утром натощак, за 15 минут до завтрака. Вот вы выпили столовую ложку, подождите, чтобы оно горлицу волокло. И он как раз залечивает вот эти царапины, боль, вот все, что есть, мокроту, оно все выводит. А с другой стороны, когда вы пьете днем, она дает силу, дает энергию, и вы не будете чувствовать усталость. Это тоже вот немаловажно. Душаб очень часто рекомендуют пить за час, за полтора до того, как пойти спать, поскольку во время сна будут питаться клетки головного мозга, будет успокаиваться нервная система, улучшится ваш сон. А когда вы болеете и пьете душаб, также будет усиливаться потоотделение. Вы в течение 4-5 дней вот встанете на ноги, вот как рукой все снимется. Вы не представляете, сколько мне говорят спасибо даже те наши подписчики, которые брали этот сироп, вот те, которые переболели, да, ковидом, оно у них просто дома лежало, поскольку многие не знали, что такое случится. А тут я многим советовала, говорю, вот это есть у вас дома, пожалуйста, пейте. Вы не представляете, вот сколько мне говорят спасибо. Я вам сейчас даже дам послушать одно из таких сообщений. Лали, он мне так понравился, что я его порекомендовала дома всем своим родным, близким. Сейчас они через родиму мою сестру заказывают. И сама тоже очень люблю его. Мне он нравится. Я строго его даю утром и вечером. И сама пила после ковида, и детям даю. Неделю они выпили 2 бутылки, потому что у меня 6 детей. Я думала, может, 10 дней давать им много не будет. У меня этот маленький, 4 года, он вообще плохо кушал. А сейчас так хорошо начал кушать, даже просит после него. И у меня у самой тоже страшно аппетит поднялся после ковида. Поэтому я спросила, если 10 дней давать утром и вечером, много не будет. На этот вопрос отвечу так. Нет, много не будет, поскольку душаб очень хорошо укрепляет иммунитет. И вот также можно пить, добавляя в чай. Естественно, чай без сахара, но с лимоном. Всегда сочетайте приятное с полезным. Как хранить душаб? Смотрите, девочки,
В закрытом виде дошап можно хранить просто в шкафу либо на полочке. А если вы его откроете, тогда желательно хранить его в холодильнике. Если вы даете детям, она же раз будет в холодильнике, значит холодным вы его не давайте. Либо заранее доставайте из холодильника, либо просто горячей водой разведите, и все, для того, чтобы наоборот помочь, да, горлу. С другой стороны, срок хранения дошапа 2 года. Сейчас у него срок идет до 23 года. Дорогие мои, я хочу, чтобы вы знали, именно этот тутовый дошап может заменить самые дорогие лекарства. Поэтому я многим из вас советую, обязательно включите его в свои заказы. Производитель этой продукции Армения. У нас прямые поставки оттуда, так что это проверенная фирма. Сейчас немного расскажу, как я принимаю заказ. Значит, смотрите. Вот это наш Инстаграм. В шапке нашего профиля есть топ-линк, прямая ссылка. Вы на него нажимаете. Вот откроются перед вами следующие вкладки. Вот это первое, зеленое, видите, написано «Консультация и подбор набором оформления заказа через Лали Сергеевну». Вы сюда нажимаете, и уже между нами будет переписка. Вы оставьте сразу ваши данные, фамилия, имя, отчество, адрес, индекс и что вы хотите. Минимальная сумма заказа, насколько мы готовим посылочки, от 1500 рублей. На эту сумму вы можете выбрать все, что хотите. Так, второе. Вы здесь также найдете ссылку на наш сайт. Вот оформить заказ на нашем сайте. Значит, прежде чем вы будете оформлять заказ, возможно, вы захотите наши ароматы, специи, приправы, соль. Вы не представляете, какой у нас ассортимент. Вы можете, вот, пожалуйста, зайти на наш сайт, прогуляться. Тут выбор просто очень шикарный. Вот так вот пролистаете, все, что хотите, можете для себя выбрать. И после того, как вы оформите заказ на нашем сайте, сразу можете написать нашему менеджеру. Вот менеджер Анна, это именно та девушка, которая сопровождает заказы, которые приходят на сайт. У нас очень хорошие условия для отправки посылок, поскольку мы заранее оплату не берем. Оплату вы будете производить уже по факту, когда уже все будет готово. Ну вот, мои дорогие, я вам рассказала самую малость про этот замечательный сироп «Дошап». Хочу от всей души пожелать вам здоровья, благополучия. Пусть в вашем доме всегда играет веселая музыка и готовятся самые вкусные и праздничные блюда. С вами была Лали Сергеевна, технолог и автор собственной продукции «Приправы Кавказа». Я с вами не прощаюсь и до новых рецептов. Всем пока-пока. Бекмес – источник энергии, очень полезен для организма, а готовят его из тута. И здесь важно, чтобы ягода шелковицы полностью созрела. Поэтому мы ждем определенное время, и после того, как видим, что он полностью созрел, срываем с деревьев и нагреваем их на медленном огне. Надо довести нашу смесь до полного кипения. За приготовлением надо постоянно следить. Как только видим, что вся вода выкипела, нужно остудить нашу смесь и переложить в мешочки, начав отжимать сок. Переливаем в горячую кастрюлю и варим до получения необходимой густоты. В итоге получается густой сироп черного цвета. Бекмес богат глюкозой и фруктозой. Содержит много витаминов и железа, и этот продукт во много раз превосходит мед. А во время простуды 1 чайная ложка этого сиропа снимает боль в горле. Отсутствие сахара делает бекмес во много раз полезнее, и его советуют даже диабетикам. Чем больше будете принимать бекмес, тем больше будете здоровы.